Вот медведица, два медвежонка на Таежке в остановке. Сегодня у нас 3 декабря. Вон они маленькие такие. Вот разворотили эту помойку. Да, на стоянке разворотили. И вот от пурги прячется. А у нас сегодня пурга. Вот они. Ёлки-палки. Еще и на лавке. Бедненькие. Это медвежонок белый. Вот стоят такие, ой, лежат, а мы стоим тут. Так здорово. Посвети, Коля! Вот он такой. Ничего себе. Я думал, они уже все в берлогах спят.